будут биться именно за победу поэтому будет очень такой честный честный, причестный, злой бой но я вижу, что ребята почти уже готовы дорогие зрители, хочу еще раз напомнить что ваша поддержка для наших бойцов очень важна пожалуйста, поаплодируйте они а стоят перед Бонарем потому что вы его видели потому что вы получали адреналин вместе с ними Так, вот у нас вышел пятый боец. Итак, слева у нас ДЗХ Энтерпрайз. Правильно? А справа у нас Освободитель. Слева ДЗХ Энтерпрайз, справа Освободитель. Бой ведется до двух побед. До двух побед одной из команд. Если в результате первого схода одна команда победила, а в результате второго победила вторая, то назначается третий сход. Это понятно? Понятно. Если в результате двух сходов победила одна команда, то со счетом 2-0 она получает одно очко и победу. Итак, бойцы готовы? Готовы. Судьи готовы? Готовы. Бой! можно музыку на бой какую-нибудь быструю ставить. То есть по команде бой, если есть такая возможность, ставить быструю музыку. Спасибо. <связывая> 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 Девушка, очень зря вы ребенка ставите туда. У нее меч вылетит и... и... Я не вижу команды ГОФа, то есть я вижу стоящих бойцов. Стоп! Стоп, стоп, стоп. Веду, да. А кто победил? <связывается> Сейчас ГОФ Паршал определит, кто победил. Энтерпрайз. <связывается> Итак, в первом сходе победила команда ДЗХ Энтерпрайз, которая была слева. Давайте похлопаем. Очень сложно определить, кто победил бойцы из одного альянса. Я обращаюсь э, к ребятам, которые на звуке, если у вас есть такая возможность, по команде бой ставить какой-нибудь драмштайн или еще что-нибудь быстрое. Что-то, да, такое быстрое, чтобы именно с музыкальным сопровождением. Итак, у нас в первом сходе победила вот эта левая команда. Да? Ну, команда, которая слева Я не хотел никого обидеть Да, победила команда ДЗХ Энтерпрайз Справа у нас команда Освободитель Вот я вижу замену в составе команды И сейчас Сейчас у нас будет Назначен второй сход если в результате второго схода победит у нас вот эта команда, которая слева, да, то со счетом 2-0 она выиграет, да, выиграет этот зачетный бой. Если же у нас победит команда, которая справа, да, вот видите, справа, то, соответственно, счет будет 1-1, и тогда будет назначен третий сход. Понятно, да? Понятно. Бойцы готовы? Готовы. Судьи готовы? Готовы. Зрители готовы? Да, бой! Стоп. Маршал остановили бой. Со счетом 5-0. Победила команда Enterprise. И она победитель этого раунда. Давайте похлопаем. Похлопаем этой команде. Видите, очень сильно.